Здравствуйте, друзья! Меня зовут Виктория Журавлёва, и я шеф-редактор ресурса «Шортбук». Наш ресурс не для всех, это надо сразу сказать. Ну, такое, если хотите себе кино, не для всех, потому что изначально мы задумывали этот ресурс для себя. Мы в своей консалтинговой обучающей практике много работаем с образовательной литературой, поэтому практически все наши сотрудники читают бизнес-книги, а потом делают выжимки. И вот через какое-то время у нас таких книг скопилось очень много, и мы поняли, что это, во-первых, очень удобно, во-вторых, доступно, и решили поделиться всеми с нашим контентом. Так возник, собственно, ресурс Shortbook. И, конечно, основная его задача это предоставить вам книги в кратком изложении, потому что мы убеждены, что информации много, соответственно, тратить время на чтение, наверное, уже не столь эффективно, и поэтому мы делаем и книги в кратком изложении, а также выкладываем наши тренинговые конспекты, где определенные темы выданы, ну, что называется, просто тезисно. Однако, конечно, книги в кратком изложении – это не все что мы можем. Дело в том, что мы изначально не фокусировали себя на создании библиотеки книг в кратком изложении. И как вы можете заметить, у нас их не так много, потому что и книги в кратком изложении, и тренинговые конспекты, и теды это всего лишь инструменты, но тут важный момент для чего? И вот эта фишка нашего ресурса. Мы нацелены на развитие. И мы предлагаем вам различные инструменты, которые вы можете использовать в своем развитии. Может быть, у нас не так много книг в кратком изложении, но зато мы 100% знаем, как вам помочь стать лучше, сильнее или достичь ваших целей. Что это означает? Это означает, что с нами вы можете развиваться как минимум двумя способами. Способ первый ⁇ это называется самостоятельный. Вы покупаете подписку на шортбук. Читайте книги в кратком изложении, читайте наши тренинговые конспекты, смотрите теды и, что называется, двигайтесь в том темпе, в том ритме, который вам подходит самостоятельно. На самом деле это сегодня целая фишка самостоятельное обучение или такой индивидуальный подход или выбор своей собственной траектории развития. Но не самом деле, на самом деле не совсем самостоятельно, потому что мы будем вас всевозможными способами поддерживать. Если вы купите нашу подписку, мы попросим вас заполнить определенную форму, которая позволит нам больше о вас узнать, о ваших целях, задачах, интересах. И это даст нам возможность рекомендовать вам правильные книги, советовать определенного рода ресурсы. Вы сможете задавать нам вопросы, связанные с тем, как лучше решить ту или иную вашу проблему. А второй путь, по которому вы можете пойти, это выбрать не подписку, например, на Шортбук, а сразу участие в наших развивающих программах. Для этого мы придумали, создали уже целых три развивающих менторских программы. Первая программа посвящена теме, как улучшить свою карьеру. Она так и называется: как изменить карьеру, не изменяя себе. Вторая программа, она Вообще уникально, потому что это индивидуальная прокачка определенных навыков. Как вам повысить свой масштаб, как вам увеличить собственное влияние, пройдя эту программу или, например, пройдя программу управления по целям. Она тоже уникальна, потому что она предполагает, что мы вам не рассказываем никакой теории, мы вас ничему не учим. Я в качестве ведущего ментора буду сопровождать вас в ваших текущих рабочих вопросах, как правильно сформировать команду, как дать обратную связь, что делать, если сотрудник не выполняет ваши цели и так далее и тому подобное. И все эти три программы позволят вам достичь ваших целей. И тогда, что немаловажно, наша наш ресурс шортбук будет для вас абсолютно доступен и, главное, бесплатно, потому что если вы участник наших развивающих программ, вы имеете возможность читать книги в кратком изложении, смотреть теды, смотреть смыслы для взрослых, слушать а смыслы абсолютно бесплатно, как я уже сказала, шортбук – это ресурс для развития. Если вы хотите это попробовать, пожалуйста, вам достаточно прямо сейчас оформить подписку, а на, например, на, на месяц, и тогда вы узнаете, как мы работаем. Более того, если вы оформите подписку на месяц и пришлете нам информацию о том, что вы еще ко всему прочему подписались на нас в YouTube, например, в Фейсбуке или в LinkedIn, то автоматически следующий месяц подписки будет для вас бесплатно. Мы очень хотим, чтобы вы пользовались нашим ресурсом. Мы очень хотим быть вам полезными. И для для нас важно, чтобы вы знали, что шортбук – это такой удаленный помощник в вашем развитии. Вы всегда можете на нас рассчитывать. Будьте с нами!